Опа. Вроде видно. Всем привет. Нашаманим сейчас что-нибудь. Что-то не шаманится. Надо мне еще пошаманить. Я знаю, как я люблю шаманить. Что-то не шаманить сегодня. Погодка что-то плохая. Но вроде хорошая. Так, где бы пошаманить? Либо день плохой, либо правда сегодня что-то не шаманится. Сегодня день какой-то не шаманный. Что-то внимание горит. Вообще ничего. Нема что-то не горит. А я знаю, что надо сделать. Взять вот это вот. Сделать с этим вот это вот. Вот это вот так. А это вот так вот. Взорвать вот так вот. Вот так вот сделать. Вот так вот сделать. Положить вот это вот так на это. Тепло еще есть. Но огня уже не будет. Взорвать вот так вот это вот. Положить вот это вот сюда вот так вот. А это вот так вот. Вернуть и положить вот сюда. Нет, не в том как-то. Не так. Вот так вот. Вот так вот. Вот так должно как бы быть все. Здесь сейчас шаманится. А теперь уже что-то зашаманилось. Пока вот сюда вот поставлю, то уже отстрелись. Ну, вроде нашаманили что-то. Что-то вроде подходит. Видите, запись идет. Вот, все, записи нормально. Все видно. На записи вроде. Дымок прям сюда летит. Идеально. А дым отойти чуть надо.
туда он, вот дым буквально прям за мной ходит. По чуть-чуть будем подкидывать, чтобы большой огонь не разгорался. Сейчас такой огонек. Вот еще чуть-чуть сейчас сюда подбросим. Больше ничего не будет. И вот это. Подождем, пока это сейчас все прогорит. А это я пока вот сюда сложу. Еще чуть-чуть надо подкинуть. Блин, вот ненужная бумага. Везде уже и вот исписано. И вот куда? Ее некуда. Вот утилизируем по чуть-чуть. Большое все равно не надо разжигать. Костер. Небезопасно. Ветер дует. Пожарка вон буквально минут 5-6 назад пожарка проехала. Как только пожарную машину увидел, я сразу подумал, надо что-то поджечь. Поэтому по чуть-чуть надо, она там проезжала. Дым сейчас увидит. Ну от бани-то она увидит, не баня. Там-то бани-то видно будет с дороги. А вот меня с дороги сейчас оттуда там не видно. Вот подумал, что здесь что-то загорелось, потому что не видно, откуда дым идет. А баню видно с дороги. Чуть-чуть будем огонька делать. Я думаю, поснимать чуть-чуть. Пожить чуть-чуть. Снимать будет, в принципе. Можно и заканчивать. Сколько еще туда можно? Все, пока не буду подкидывать. Пока вот тут вот оставлю. Елочки туда можно подкинуть. Что туда? Что как-то многовато. Я подкину, надо чуть поменьше подкидывать. Это точно. Подкину. Я хотел сказать. Блин, ветер жестко мешает. Так, чуть-чуть будем подкидывать. Вот. Прогорело, кидаем. Прогорело, кидаем. Прогорело, кидаем. Вот опять все. Надо чуть побольше теперь подкинуть, огонек теряем. Вот, все, огонька не теряем теперь больше. Огонек. Сейчас. Так, вот мы две части разделим. Подожди, сейчас это прогорит. А теперь, в принципе, это можно кидать. Я совершил сейчас ошибку, я слишком много кидаю. Сейчас разгорится себе. Пойти надо. Если что, потушить есть чем. Снега полно, про снег не скидаем, все. Если вдруг все не по плану пойдет. Так пока все по плану. По тому плану, который у меня даже нет. Если у меня плана нет, а я буду по плану все. Вот. Вот, далее еще пошло. Летят, ветер мешает. Нормально пожечь. Приходится прям близко подходить. Опасно для жизни. Фух. Ветер дует. Летит. Куда попало дым. Куда надо, куда не надо. Дымок летит. Выгорает. И еще чуть-чуть надо откидывать. Огонек теряем. Нет. Больше не теряем. Огонек. Так, теряем. Чуть-чуть подкидываем. Вот, наверное, последний. Ну, больше я, наверное, не буду. Вот. А хотя там полно. Надо сейчас прям хочу большой разжечь. Так, последнее будет для этого большого огонька. Так. Вот какой красивый огонек. Особенно как вот это вот горит красиво. Вот она.
Прям отдельный лайк. Отдельный, так. Ну, огонек же надо поддерживать. Огонек нам помогает макулатуру сжигать. Он нас поддерживает. А мы его что-то это не поддерживаем его, оказывается. Блин, а вот это вот что-то не по плану, да? Вроде так все исправилось. Вот столько много сейчас кинем. Сейчас прогорит. Даже потому что сейчас немного кинул. Пока не буду. Блин, ну сейчас не надо пока кидать. Прогорит. А вот теперь можно огонечек прям туда кидать. Вот так сейчас можно кинуть. И вот так сейчас тоже можно кинуть. Огонек, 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 огонек. Иди сюда, огонек. Хочу, чтобы вот так все сгорело. Иди сюда. Там догорай. Вот надо тут мистика тоже сюда идти. О, вот так жечь надо. Профессионалы ждут. Зайдите. Снимите все, кто жечь не умеет. Также еще вот такие вот штучки вот сжигаются по типу скрепок. Вот зато летом, сейчас все прогорит, останутся эти, как они, вот железки маленькие, вот эти вот скобы. Вот. У меня же есть металлоискатель, вот буду с металлоискателем ходить, эти скобы буду подбирать много очень. Копать их потом буду. Там главное не забыть, что здесь полно скобок, и здесь ничего не искать. Если металлоискателем. А то память у меня короткая, где-то 2-3 дня я забуду. Приду сюда как дурак, буду тут копать. Все. Здесь огород у нас. Подходим, дым пошел. Как плохо газет горит. Побольше нас подсунуть. Она чуть-чуть сгорает. В принципе, большого огня не будет, наверное. А не будет. Это небольшой огонек. Такой средненький. Вот это уже нормально. То есть так чуть-чуть подержал. Чуть-чуть. Немножко. Блин, быстро как-то утилизируется это все. Быстро. Так быстро. Так вот. Так, огонек теряет свою свойство. Все, больше пока не буду, потому что что-то только один дым пошел. А отдельно, вот первая рамочка, дым поменьше стало. Еще сейчас одну газетку сожжем. Даже, наверное, 2 газетки сожжем. Я вообще люблю это дело. Ну, такое хорошее. Идешь, никого не трогаешь, все нормально. Особенно вот так вот ленты. Кстати, вот эта вот штука огнянная. Не прямо огнянная, но такая тепло-горячая, можно сказать. Вот между горячей и теплой. Мне кажется, сейчас плавится она начнет. Хотя как она отдельно будет плавить? Так, и все, я затушу все. Ну, просто много пошло. О, подули и хватит. Подули и все, спустилось. Все получилось как надо. Скоро сейчас запись не забыл включить. Так, а моя будет, если я запись включить забыл. Нет, запись вроде включена. Да, запись вроде уже как 15 минут идет. Иди ты туда.
Ну все, сейчас загорит. Не бойся, сейчас сгорит, он горит. Сейчас разгорится. Ну, я же сказал, что это разгорится. Смотрите, какая желтая, старая. Какого года? Это еще 2022 года. Сейчас 2024, это 2022. 2 года. Старинная книга. Сжигать что-то даже не хочется. Ну, утилизация макулатуры нам нужна. Вот, вот так вот. Еще недавно на моем канале появился. И посмотрите видео по стендову. Оно, по-моему, нам вышло где-то 17 часов назад. Вот сейчас выходит это видео скоро. Выйдет. Вот это видео как бы выйдет, не знаю. Лабиринт, кстати, я проходил 2 года назад. Эх, ностальгия. Вот бы в стендове добавили скин, который назывался «Ностальгия», и там все сезоны, все обновления, и все фишки, все новые скины наружу были в одном скине. И оно стоило бы до 20 тысяч голды. Вот это вот был бы скин хороший. Его бы Холдик сразу же бы купил. Ну, у нас там бизнесмен. Но, кстати, вот этого лабиринт я не проходил. Блин, я его уже порвал. Пофигу. Так. Все, тут нет больше огня. Хватит кидать. Ну, вроде огонек есть. Это можно кидать. В нас там кто-то пришел. Мне какая разница? Нам кто-то пришел. По-моему, да, кто-то пришел. Какая разница? Да мне какая разница? Я жгу и жгу. Сейчас надо, чтобы нажать, чтобы огонек был маленький, если приду, то типа прям чуть-чуть жгу. Вот раньше вот такая вот была маленькая. Вот такая вот ямочка была. Сейчас уже узкая. Нет, огонек, не теряйся. Нет, не огонь потеряли. Нет, все нормально, огонек мы никогда не потеряем. Вот так вот.